ты позор Ютуба, уходи отсюда, политическая шлюха. Упорылая ты, милая, обожаю твои видео. Хочу, чтобы все знали, что я люблю йогурт. Я хочу внимания, поя-я, отвечайте мне. Купим тебе кошку и хайпанем немножко. Ну ты и дура. Минута прошла. Почему у Саши странная голова? Форма какая-то не такая. Она похожа на яйцо. Вот сука продажная, я чуть не заплакала. Саша, ты Балковская, хочу, чтоб ты сдохла. Сука, я найду тебя и убью. Что за трек? Продалась Кремлю! Как это мило. Да, как это мило. Подъехала фура дизлайков. Хоть здесь можно Спилберг захейтить. Саша, будь нормальней. Хотя ты нормальная, просто будь собой. У меня есть белый пушистый ковер. Саш, ты мне завидуешь? У меня есть белый пушистый ковер. То чувство, когда у тебя есть белый пушистый ковер. Какой нафиг белый ковер? Вы вообще о чем? Саша, ты крутая, хотела написать комментарий. Саша, позвони мне ко взаимную подписку. Классное видео, я тебя люблю. Летсплей шикарный. Спасибо, люблю. Спасибо, Саша, за прикольное видео. Обожралась. Очень смешно. Как мило и по-домашнему. Ну а теперь... Гу ко мне на канал. Всем привет! Вот что бывает, когда ты несколько дней болеешь и пытаешься придумать идею для видео, когда тебе очень-очень плохо. В итоге находишь GarageBand. Кстати, как вам мои очки? Мне кажется, они очень прикольные. И записываешь песню из комментариев зрителей. Реально, каждое слово в этой песне — это комментарий, отдельный комментарий, который я нашла без правок. И это было достаточно сложно. Я писала эту песню, ну, наверное, часа 4, потому что нужно же было как-то найти рифму и так далее. И, в принципе, я плохо разбираюсь как в GarageBand, так и в Logic. И, признаюсь по секрету, я в итоге сделала этот трек в Final Cut, потому что я знаю механику. Но не суть. Мне кажется, получилось прикольно и очень смешно. Уже практически 20 лет своей жизни... Насморк ни разу не скосил меня. Не умерла, слава богу, для тех, кто интересуется. И самая ирония в том, что я умудрилась заболеть ком именно тогда, когда в Москве стало тепло. Потому что для тех, кто не знает, в Москве уже много месяцев не было лета. О, солнышко, спасибо, испортило мне свет, как обычно. Была очень плохая погода, и как только она стала хорошей, Саша слегла. Ставьте палец вверх, если вам понравилась эта идея. Лично я и горжусь, я считаю, что она очень прикольная. И что, наверное, ждем, пока солнышко выправится. Пока!